Ребята, всем большой-большой привет! С вами Регина, и вы на канале о вязании. У меня на канале выйдет целый цикл, посвященный вязанию крючком. Будем смотреть без слов и разговоров журналы Валя Валентина. Я недавно получила посылку. Потихоньку буду все журнальчики публиковать. Также буду дублировать в группе ВКонтакте и буду дублировать у меня на Дзене. У меня всего таких журналов 10, но я думаю, вам будет интересно посмотреть, как вязали несколько десятилетий назад. Журналы все будут 2008-2009 года. Если мне удастся найти еще журналы, которые постарше, я их тоже буду публиковать. А сегодня мы посмотрим на журнал номер 8 2008 года.